Вчера по телеку посмотрела «Ромео и Джульетта», расплакалась, так стало жалко себя. Думаю, какая у них там любовь, нежность, романтика. А у меня только: «Мать, дай пожрать, а?» Муж с работы пришел, я говорю: «Вова, давай с тобой жить, как Ромео и Джульетта». Он говорит: «Давай, я твоего брата давно хочу убить». Второй год 500 рублей не отдает. Я говорю: «Вова, да я тебе про романтику рассказываю. Ромео так любил Джульетту, что ради нее отравился». Он говорит: «Я тоже чуть не отравился твоими голубцами погаными. Говорил тебе, 3 дня стоят, давай коту отдадим». Ты говоришь: «Нет, ешь сам, кота жалко». Я говорю: «Вова, да я тебе про любовь рассказываю. Джульетта, чтобы не выходить замуж за графа Париса, выпила особый состав, после которого человек кажется мертвым». Он говорит: «Да знаю я этот состав. 50 грамм водки, 50 грамм пива. Повторить 10 раз». Я говорю: «Вова, а ты знаешь, какая у них была свадьба? Ой, романтичная. На свадьбе никого не было, только он и она». Он говорит: «Это правильно. А у нас с тобой на свадьбе 250 рыл гуляло. Нажрали столько, что у нас уже внуки, а мы еще за свадьбу не рассчитались». Я говорю: «Вова, ты вообще понимаешь, о чем я тебе говорю? Мужчины в прошлом веке ради женщин стрелялись». Он говорит: «Я тоже чуть не застрелился, когда увидел тебя в новом купальнике, когда ты верх с низом перепутала». Я говорю: «Вова, да даже древнегреческие боги были романтиками. Вон Зевс, чтобы овладеть царицей Ледой, спустился с небес, превратившись в лебедя». Он говорит: «А я думаю, чё твоя мать в парке лебедей кормит? Вот дура, еще на что-то надеется, а?» «Вова, ну ты вспомни, как романтично Дубровский клал для Маши записки в дупло». Он говорит: «Какой же у Дубровского был кариес, если в дупле записки помещались?» «Ну а Д'Артаньян, вспомни, как он сражался на шпагах с гвардейцами кардинала, защищая свою возлюбленную». Он говорит: «Мать, ну ладно, я тоже дрался. Помнишь, на Новый год к нам какой-то алкаш вломился?» Я говорю: «Вова, никто к нам не вломился. Это ты с перепоя себя в зеркале не узнал и все трюмо расколбасил».